Вы откуда а? ребят, откуда вы, ребят России, в России. А, я с Донецк. Да. Вы, вы служите или просто отдыхаете сейчас в отпуску? Да, нет, служите, да. Ну, в России или в Украине сейчас? Ну, скажем так, <связано> на российских территориях. А, на российских <связано> территориях, да, значит. А я в Донецку сейчас. Скажите, когда вот это все закончится? Это не к нам вопрос. А, а почему? Я, к сожалению, не могу позвонить, узнать, спросить, да. что кого, когда мы обычные четыре. рядовые солдаты. И что, как, как на линии фронта, как вы думаете? Как мы думаем? ладно. Ага. Жарковато. А почему так? Ну уж мы же такие большие, сильные. Владимир Владимирович говорил, три дня, ну максимум пять дней. Все будет денацификация, демилитаризация. Я что-то расстроилась. Да, я вы да. не поверите, как мы расстроились. Ну смотрите, они же как, ну все говорит, все идет по плану. А тут каким-то образом Курскую область сейчас захватили вот эти отряды Зеленского. Да нет, в области их уже там выпьем Так куда здесь слушать? я это слышал, когда вот этот э -э -э, главнокомандующий у Путина был. Это говорит, куда пошел? Здравствуйте. Здравствуйте. Вы откуда? Я с Калининграда. С Калининграда, понял. А я из Ивано-Франковской области. Ну да, это Украина. Да. Хотел бы вас спросить, вот без Калининграда, что вы думаете о событии, которые сейчас происходят? Я как бы к этим событиям не отношусь, но для меня, конечно, как для это довольно-таки серьезный вопрос. И все отношение к доллару ну, зависит, как бы. Так что Путин говорил, что доллар это ерунда, ничего от доллара не зависит, мы свою новую валюту примем, вот это. Вот я уже не думал, что приняли они. Ну я не знаю, ну конечно про новую валюту, ну Но, а так вообще, что, ну у нас как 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 у нас у калининградцев, пока все нормально. Все нормально, да? Да, пока все не касается ничего. Все а как вы думаете, где лучше жить, в Российской Федерации или в Германии? Я да. думаю, жить лучше в Вьетнаме. В Вьетнаме, да? Да. Самое лучшее. А в Северной Корее? Ну, далеко, ну тоже в Корее можно. Лучше, правильно, в Северной Корее? Да, да, да вот, думаю, лучше. А вы хотели бы жить в Северной Корее? Ну, я бы не хотел, я бы хотел жить на Филиппинах. У меня там, у меня там друзья. А что друзья на Филиппинах живут, они в Российской Федерации? Ну, и туда давно уехали, и там, ну, работают, зарабатывают, ну, там рис, фигис, а -а -а. Но страна же в опасности, почему они не вертаются? Они же вот это, Путин сделал закон вот этих, как он сказал, шпионов, коллаборантов, изменников Родины, есть такая статья типа. Ну там как бы, как бы не касается, потому что они уже уехали до этого. Ну какая разница, страна завёрнут. Ну, я, тут, я тоже хочу уехать. А как насчет страны? А как на, на кого оставить и страну? Ну, наверное, на, своих родственников. Родственников. Родственники пойдут сражаться или нет? Родственники пойдут сражаться или нет за Путина? Ну, некоторые выбирают, те, которые сами происходят. Ну, не знаю, не скажу. Earth. Вот честно говоря, не сажу. А вот как вы, вот я смотрю, мы с вами нормально общаемся. Как вы думаете, вот почему граждане Российской Федерации, нарушая Конституцию, воинскую присягу, пошли с оружием на чужую территорию? Ну, я понимаю, что не на чужую территорию. Нет, на Ну, это чисто мое мнение. Ага. Ну, вот как посредника такого... Я сам не воюю и не выбираю это все. Просто считаю, что они, ну, сражаются за свою территорию, за свои... они помогают, ну, русскоязычным ага. за свою территорию. А можете хотя бы один документ мне показать, что территория Украины это ваша территория? Ну я не, ну, по, по... по мне так не... не стоит показывать ничего, потому что я не знаю. А не особо... А почему вы говорите, что они защищают защищают свою территорию? Ну, я считаю, что Русь, она как и Киевская, Киевская э, Русь. И, ну, а ну, можно это Русь. Понял. Какой герб Киевской Руси? В смысле? А я плохо знаю. Вот аж видите, вы, вы же сказали, что это же как бы Киевская Русь. Я спросил, какой герб Киевской Руси был? Я не знаю, честно говоря, не знаю. А можно я вам скажу? Ну, говорите. Это Трезуб. Ну, трезуб, понимаете, в чем дело, что а для что? меня три, трезуб, вот, знаешь, что такое трезуб вообще? Это засекреченное слово воля. Нет, да. это, это трезуб, короче, наши казаки раньше вот, считалось... Извините, какие ваши казаки? Наши, российские. А что были российские казаки? Конечно. Когда? Они, сейчас, они сейчас есть. Какие были, откуда взялись Кубанские казаки, донецкие казаки. Откуда взялись казаки? Э -э казаки э назначены, были... Ну, например, а кубанские казаки, откуда взялись? Да, вот их назначил царь. Я спрашиваю, откуда взялись кубанские казаки? Ну, как, само казачество, блядь, ну, это уже другая история. Ну, я же, вы видите, я же вас спрашиваю, откуда взялись кубанские казаки? Ну, я не знаю, я не давал не, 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 знаете. Вот, хорошо, другой вопрос. Почему на Кубани разговаривают украинской мовы? Ну, на Кубани, я, не знаю, я первый раз такой слушаю, что там разговаривают на кубанской ну, мове. Ну, хотите, можете посмотреть документальный фильм. Документальный фильм. Это когда Сейчас я вам скажу, 1992 год, когда был распад СССР, ну и снимали документальный фильм про Кубань. Можете набрать Кубань 1992 год и там увидите, что. А до Под... этого, а до этого они не разговаривали? Ну можно я продолжу или нет? И вы знаете, это 92-й год. И что самое главное, с 22 по 92-й год не было ни одной украинской школы, не было ни одной церкви украинской. А старые люди mm -hmm. разговаривают на украинском языке. И говорит, там один, есть такая выдержка, которую вы можете посмотреть. говорит, когда были перепись населения, мы тут украинцы, но нас писали, что мы русские. А мы все здесь разговариваем на украинском языке. Вот почему на украинском языке говорят? И не только на Кубани, в Воронеже, Белград, Ростов. Угу. Вот как вы думаете, почему? Я думаю, что это Махинец говорит на украинском. Чего? Они даже не знают. Я думаю, что они не знают даже, что такое украинский язык. Да. Ну, ну, я скажу, а вы как бы называете, что это суржик? Я же тоже суржиком говорю, как бы. Нет, ну, они там они вообще не разговаривают. Они нет, не знают, что это такое украинский. А, они не знают, я понял, да. А вот а вы, я, я, когда 40 лет тому назад приезжал в Воронеж, я вам скажу лично по себе пример, я тогда не мог никак объяснить. Я mm -hmm. приезжал в воронеж и говорил только на украинской мове. Понимаете? И как получалось? Вот жители, местные жители Воронежа, ну, через минут 15 уже забрасывали одно-два слова по-украински, потом на другой день они уже на украинский мове со мной общались. И я как-то сделал эксперимент. Говорю, слушай, а ты когда-то польский язык слышал, он нет, не слышал. И я пришел на польский. Ты представляешь, он понимает. И как-то получилось мне в то время, мне надо было поехать в Москву. В Москве, что самое главное, не понимает ни на украинский, ни на белорусский, ни на польский. Почему москвичи, коренные москвичи, не понимают ни украинского языка, ни польского, ни белорусского? А в Воронеже... же а не... Что? А, поч... а почему вы сейчас разговариваете ну, не, не я на украинском, ним... а именно на русском? Добрый, я могу с тобой на украинском мове говорить, я думаю, что если будешь, ты то без Нет, вы, вы можете общаться со мной на, на различный мови. Ну, то добре, я буду говорити на українському. Англійської, на ненецької, на американську на... ви розмовляєте на, на російській. Ну, я, у... я англійської не знаю, на українській можу з тобою говорити. Я, наприклад, російську мову Но, не, чому? не говорю. А чому? А чому так говорити? Ну добре, я вже говорю на українській, я відки знаю, Ти з Російської Федерації. Думаю, може, ти знаєш, може, не знаєш. Ти ж не сказав звісно. Ну і так, так ти мені скажи все-таки. Чого вороні же говорять знають українську мову, коли не було е, е, ні, ні школ, ні, ні церков не було? От чому? А я, я знаю. А, не знаєш. А от я зрозумів. А як ти думаєш, в Донецька, Луганська область, на якій мові говорили 1930 рік? На російську ні чисто на українській мові? Там на там, на даже, там даже, там, навіть якщо ти почитаєш приїжджали, а ти, а ти, а ти, а ти, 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 ти. даже приїжджав. Я ж Пога тобі я даже ж тобі слухай, давай я тобі розкажу, ну ти ж не знаєш. Не, кажи, кажи, кажи. Ти, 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 ти розумієш, навіть коли ти, ти, приїжджає що ти, ти зі мною говориш так? А ти розумієш? що при коли приїжджали викладачі викладати в школах. І в інститутах це вже десь приблизно ну, 35-38 рік. Вони не знали української мови, їм тяжко було вивчати, е, вчити людей, розумієш? І, і що саме сумі... головне? Сумі... Ну, То підожди, і що, і, і підожди підожди, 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 підожди. Я ще не доказав. І, і діло в тому, що, розумієш, я тобі не сказав даже по селах. По селах там і до сьогодні говорять українською мовою. А я брав тільки міста Донецьк і Луганськ. Зараз там більшість говорить на російській мові. А чого вийшло? Коли був 32-й, 33-й рік, я тобі не зря сказав в 30-му році. Я навіть не сказав 35-му. Коли був голодомор. Дорогі роки! Росі. Чого? Роки, чого? Ну, ти ж на Україну розговорєш. Ну я сказав, 32 1932, 35 році. році. Оте, так воно. Ну, ти ж мене будеш. Не перебивайте, слухай те, що я тобі кажу. Я слухаю. І я ти розумієш, буду. у 30... 32 33 рік було поголовне знищення українців. Це був Голодомор на той час. Ти розумієш? І коли знищували, О, навіть розстрілювали в села, коли було. окружали... Я ж тобі докажу, не спіши. І коли начали, коли жителі села, жителі села виходили за межі села, їх розстрілювали. Бо НКВД повністю оцепило всю територію і не давало вийти. Ото От є голодомор. Не голод, а вже на Поволжі на Казахстані це був голод. Там дозволяли, хоча з села вийти і кусок хліба заробити і принести у сім'ю. Розумієш? А тут не дозволяли тут зразу розстрілювати. Розстріляйте, так, наприклад, якщо при радянській владі у Новочеркасці, 1962 рік, коли воєнні розстріляли мирних жит, 1962. Ми в космос полетіли, але тим не бачимо, ми в розстріля... розстрілювали. І людей. Що Ро... Ні, ще не все. А, ну кажи. Вот е, ну, не все. От і появилася російська мова в Донецьку-Луганську. Знаєш? А ти ж не знаєш цього? Я тебе скажу чисто на русском. Що ви, блядь, підарас. От от я зрозумів, що ти. А до речі, хочу тебе запитати. А відки mm. ти ж тільки що матами русським язиком облізав несколько маток, а тепер хочу спитати, відки ти взяв оці мати? Відки вони з'явилися? Які? Ну от ті, що ти казав, мати. Нецензурними словами. Ну я нічого не казав. Як не казав, як від язика твого вже воняє? стільки що облизвав всі полові вора? Ну ти мені винудив. Я, я ж тебе питаюся, відки взялися російсь... в російському лексиконі мати мати? Хто вас учили? Я ж питаюся, відки взяли в російській мові мати, відки взяли. Ну, хто у вас навчив язику? Я, я... Ні, тут ти, ти, ти тут опять махнувся. І ти махнувся, бо по ти не знаєш. Діло в тому, що російська мова, послухай мене уважно, російська мова, російська граматика, була написана ломоносовим. Алло, алло, алло. Російська, російська мова і російська граматика, слухай мене уважно. Не говори зі мною так, то ти як вівчарка гавкаєш. Ти, ти в якому питомнику? Ти в якому, якому питомнику?